выступлениями, песнями такими. К сожалению, мне придется вернуть вас к самым печальным дням Марины Цветаевой. В 1941 году, в августе месяце, она была эвакуирована вместе со своим сыном Георгием. Ее просили не остаться в Москве. Она решила уехать. Она боялась за сына, потому что ему было 16 лет, и он стремился уйти на фронт. И ее эвакуировали в Елабугу. Очень многих людей эвакуировали в разные города Татарстана, а ее в Елабугу. Маленький город, потому что там было меньше эвакуированных. И самое интересное, вы знаете, называли эвакуированных местные жители, называли эвакуированные. Но не так, они называли эвакуированные. Ее определили в дом Анастасии Ивановны. И она была счастлива, потому что Анастасия Ивановна — это была любимая ее младшая сестра. Эвакуированные, выковыренные, вот как еще их называли, выковыренные. Жители относились к ним довольно снисходительно. Определили ее в дом очень небольшой. Там было всего 3 комнаты. Хозяйская комната была, общая комната, кухня, а ей выделили спальню. Марина Ивановна же спала на топчане, а кровать она дала своему сыну Георгию Муру. Хозяйка рассказывает про нее. Марина Цветаева приехала в каком-то длинном платье, в каком-то пальто, в каких-то страшных сандалиях, и на ней был фартук с одним карманом. Этот фартук, он потом еще останется у нас в памяти. Марина Цветаева от безысходности искала работу. У нее было с собой что-то привезти, она привезла какую-то еду, и она делилась этой едой даже с хозяевами дома. И она узнала, что рядом в колхозе или совхозе, я уже не помню, да, работали, и она хотела пойти на работу, за которую перебирать какие-то овощи. И платили там по 6 рублей за день, и она была счастлива. Она хотела туда пойти на работу вместе со своим сыном. Но сын Мур, к сожалению, сказал: «Мама, я лучше пойду учиться». И вы можете себе представить, насколько ей было тяжело. Она хотела поддержать сына, она хотела что-то сделать для своей семьи. Ей было очень тяжело. Сейчас на этом месте создался музей Марины Цветаевой. Даже этот музей в этом доме входит в тур по Татарстану и по Елабуге. Очень многие туда и поклонники, и просто туристы приезжают и смотрят на этот дом. В этом доме создали музей, собрали некоторые личные вещи Марины Цветаевой и собрали вещи, которые принадлежали хозяевам дома. 25 лет просили, чтобы этот дом передали в музей. Наконец уговорили, в 2000-х годах там сделали музей. И самое интересное, что там единственная, одна уникальная вещь, которая принадлежала Марине Цветаевой, это была ее записная книжка красного цвета. Эта книжка очень странным путем попала к Анне Ахматовой, а после этого она передала знатокам и исследователям ее поэзии, и эта книга, маленькая красная бархатная ее записная книжка, попала в дом-музей. В 1962 году в этот дом попал Евгений Евтушенко. Тогда он не был такой, знаете, как новодел, он был старый, он был скрипучий. И тогда Евгений Евтушенко, другой наш великий советский поэт, написал такое стихотворение. Называется оно «Гвоздь». Помнишь,
гераневое елабуко, ту городскую, что вечность назад долго курила, курила, как плакала твой разъедающий самосад. Бога просил, молитвенно, ранено, чтобы ей дали белье постирать. Вы мне позвольте, Марина Ивановна, так, где вы жили, чуть-чуть постоять. Бабка открыла калитку скрипучую, пытка на страсть, на старость незнамо за что, ходит и ходит. Совсем уж замучили, дом бы продать, то не купит ее. Помню, была она крупная, строгая, не подходила ей стирка белья. Не управлялась она самокрутками, я ей крутила веревку, не я. Гвоздь, а не крюк. Он тяжелый, увесистый, для хомутов и рыбацких снастей. Слишком он низко здесь, чтобы повеситься. Вот удавиться оно попростей. Ну а старушка, что выжила впроголодь, мне говорит, будто важный я гость. Как мне с гвоздем? Все смотрят и трогают. Может, возьмете себе этот гвоздь? Бабушка, я прошу, как о милости, только не спрашивайте опять, а чего она самоубилась-то? Вы ведь ученый, вам легче понять. Бабушка, страшно мне в сенцах и в комнате. Мне бы поплакать на вашем плече. Есть лишь убийство на свете, запомните. Самоубийств не бывает вообще. Стихотворение, которое написала ее современница. Есть очень много страшного на свете. Хотя бы сумасшедшие дома, хотя бы изувеченные дети, или в города забредшая чума, или деревень пустые закрома. Но ужасы все затмевают эти, проклятие Родины моей, тюрьма. О, как ее росли и крепли стены, в саду времен чудовищный побег, какие жертвы призраку измены ты приносить решался, человек. И нет стекла, чтобы разрезать вены, ни бритвы, ни надежды на побег, ни веры для того, кто верит слепо судьбе наперекор, кто счастлив тем, что за стеною склепа родной степной колышется простор. Простой водой, сухой коркой хлеба он счастлив, не убийца и не вор. Он верит ласточкам, перечеркнувшим небо, оправдывая ложный приговор. Да, очень страшны вопли дикой боли из окон госпиталя день и ночь. Да, очень страшно мертвецы на поле, их с поля боя не уносят прочь. Но ты страшней, но ты страшней. Безвинная, тебя, как смерть, не в силах превозмочь. А нас еще ведь спросят, как могли вы терпеть такое, как молчать могли, как смели немоты удел счастливый заранее похитить у земли. И даже в смерти нам откажут дети, и нам еще придется быть в ответе.
Это написала современница Марина Цветаева. Мария Петровых. О, слезы на глазах, плач горя и любви. О, Чехия в слезах, Испания в крови. О, черная гора, затмившая весь свет. Пора, пора, пора вернуть Творцу билет. Отказываюсь быть в бедламине людей. Отказываюсь жить с волками площадей. Отказываюсь выть с акулами равнин. Отказываюсь плыть вниз по течению спин. Не надо мне ни дырушных, ни вещих глаз. На ваш безумный мир один ответ — отказ.